Буквально ось напередодні в Ізраїлі відбувалися акції протесту з закликом до нових виборів і відставки прем'єр-міністра Беніміна Нетаньяху. Чим не задоволені громадяни, розкажіть, будь ласка, яка зараз внутрішньо така політична ситуація? І наскільки гострі ці акції протесту, і чи призведуть вони до якихось певних кроків? Ще сказати, скажу. вони приведуть таким-шагам, і що буде іменно. Но я просто хочу сказать вам вот такую простую вещь. Сегодня вот 21 апреля. Вот ровно год тому назад премьер-министр решил созвать заседание правительства ровно год назад или полгода до нападения Хамаса. И вот сегодня у нас во всяких средствах массовой информации его цитировали и показывали, что он говорил год тому назад. Что он сказал год тому назад? что у Хамаса нанесен серьезный удар, и что у Хамаса вот эти туннели, из которых люди боятся, нечего бояться, они почти разгромлены, и что город Ждерот, который все время атаковали, все хорошо, и безопасность и так далее. Вот теперь мы сравниваем, через полгода было нападение, сегодня Хамас иногда тоже стреляет, война не выиграна, войска выведены из 20 бригад, которые... Э, воевали, только одна бригада осталась. То есть этот пример, он живет совершенно в другой действительности. Для него мир по-другому выглядит. А для граждан страны, которые каждый день должны э, слушать новости э, их родственники на войне, есть такие, которые захваченные в газе, не освобождены по сегодняшний день. Государство не смогло защитить своих граждан. Поэтому большой уровень протеста. Протест будет нарастать, не всякого сомнения. И по опросам общественного мнения более 65% населения Израиля считает, что это правительство должно уйти в отставку и должны быть выборы в самое ближайшее время. Поэтому я думаю, что будет это все нарастать, потому что правительство не действует. Вот что произошло у нас в этой войне, это потрясающий такой факт, что гражданское общество... С первой секунды вот этой войны было задействовано. И работает по сегодняшний день. И люди помогают друг другу. И люди помогают армии. А вот правительство, оно не работает. Государственные учреждения работают очень плохо. Многие министерства вообще непонятно, чем они заняты. И, и еще ко всему же наш премьер говорит о том, что нужно повысить налоги, потому что деньги кончаются. Война ⁇ это очень дорогое удовольствие. И за полгода, если... У меня тоже возникает вопрос, не только у меня, если мы такая великая региональная держава, если у нас такая великая сильная армия, а у нас сильная армия, почему за полгода они не могли закончить с Хамасом? Кто такие эти Хамас? Бандиты, террористы? Почему по сегодняшний день мы это не закончим? Поэтому вот и нарастает такое протестное отношение к правительству. И я тоже надеюсь, что оно уйдет в отставку, потому что надо менять людей. Эти люди не смогли обеспечить безопасность З із, ізраїльським гражданам на ставку. На жаль, Я это підтверджую, К сожалению, ну я розумію, що ще зарано вітати, але тим не менш, позитивні кроки конгрес американський зробив. Має ще проголосувати американський сенат, переголосувати, скажімо, те, що було проголосоване до цього, але тим не менш. Позитив для вас ця допомога була для е, країни Ізраїлю. Ця допомога була навіть збільшена до 26,4 мільярдів доларів. На що підуть ці кошти? Е -е, всі ці гроші підуть на оборону е -е, Ізраїля, тому що тільки постана вот е, Ірану там увілічені розходи. Эта ночь, которая была, стоила приблизительно полтора миллиарда долларов. Mm. То есть э, расходы на вот такого рода защиту они просто огромная сумма, которую сложно будет восполнить э, вот в ближайшее время. И тут необходима американская помощь. Чтобы можно было опять произвести эти ракеты, эти ракеты, которые очень дорого стоят. Там была трехступенчатая защита неба. Это очень сложная операция. Это было сотрудничество с четырьмя другими странами. Соединенные Штаты Америки, Великобритания, Франция, Ордания. Самолеты этих стран были в воздухе. ПВО Израиля работало трехступенчато. Это разного уровня ПВО. Дорогая штука это была. От в цьому контексті ще хотілося б зрозуміти тут. З'явилася інформація від Guardian про те, що нібито Сполучені Штати можуть вперше запровадити санкції проти одного з підрозділів Цахалу. Про що йде мова? Що, що це за ситуація? на яку звернули в Сполучених Штатах увагу, тому що пишуть, що держдеп готує. Хочут запровадить эти санкции э, за обвинение в серьезных порушениях прав человека. Это, это особый полк, в котором служат ортодоксы. Полк, поведение этого полка действительно проблематично. Эти люди не всегда понимают, что такое нормы международного права. Там были в последнее время много случаев, где они вели себя не по уставу израильской армии, не по тем правилам и по той этике, и по той морали, которая принята в израильской армии. И, соответственно, было много жалобных поведений. И вот результат санкций. Теперь это не сюрприз. Это сюрприз, может быть, для командиров этого полка. Может быть, это для политиков, которые их защищают, которые принадлежат правому экстремистскому крылу израильского правительства. Но для это три месяца тому назад американцы сказали, просили. Но эти люди, они живут, наверное, в другом мире. И это очень печально, что впервые за всю историю вот эти люди, которые ведут себя не так, как положено себя вести, и теперь будут санкции. Вот и все. Тут, тут нечего сказать. Эти люди должны приносить извинения, их надо наказывать. А наше правительство, оно ведет себя очень странно в этой ситуации.